большого праздника, скоро Пасха, весна уже не за горами. И стихотворение, написанное «Вербное воскресенье», называется «Верба». Сдвинул ветер свинцовые тучи, растолкал ледяные бока, и огромные эскадры летучие уплывают с небес облака. И живу я, не то чтоб известно, потерявшая в спешке своих популярность чужая невеста и успех ненадежный жених. Мне опорою память и вера, неустойчива слава и печать, на моем подоконнике верба, значит, скоро и Пасху встречать.